Всем привет! Прошлое видео я сделал сильно длинное и не профессионально. Я хочу объяснить кратко, в чем сущность этой настойки, которая лечит легкие от кашля. Ну и другие болезни легких. Я не могу их называть, потому что меня тут же заблокирует YouTube. Но это то, когда пропадают запахи, и вы носили все такие вот тряпочки. Намордники. Я их не носил, потому что я сразу же нашел это лекарство. Оно у меня было, это лекарство от кашля. Первоначально было сделано. В общем, смотрите. Настойка. Перец красный. Прополис. Немножко день-два постояла, начал настаиваться, живица. Вот уже она растворилась. И багульник. Багульника 2 чайные ложки на такую баночку. Баночка — это спирт прополисный. В аптеке я беру, настойка прополиса идет. Так, перец пол стопки, половина стопки идет. Живицы 2 чайные ложки, прополиса 2 чайные ложки и багульника 2 чайные ложки. Только смотрите, одна ингаляция, она не лечит, нужен... Я лечился медом. Мед, сразу скажу, это мед тот, который лечит. Я описал на своих каналах, чем разница от меда натурального и тот, который лечит. Кому интересно, поинтересуйтесь. И чайник сам по себе ставится на плитку, греется, дышите. Раза 4 в день подышали, через пару дней, болезнь очень быстро проходит. Через пару дней наступает выздоровление. Всем пока.